Всем привет, дорогие товарищи! Мы ансамбль «Желуди ветра». Ведем запись с планеты Земля из точки Г и хотим вам предложить радостную новость. 20 апреля в арт-центре Гаркундель города Санкт-Петербурга в 19 часов 00 минут мы представим свое творчество, а также с нами будут еще 3 ансамбля: группа «Иноки» из города Владимир, группа «Без даты Мычаг» Ярославль и группа «Рунарок» Ярославль Ж. Приходите, будем рады, дорогие люди. Ну,